Благословен Бог наш, всегда ныне присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю небесный, утешителю души истины и живец небесный, и все исполняй сокровище благих и жизни подателю, приди, вселися в ны и очисти ны от всяких скверных, и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святые, посети исцели немощи наши, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приедет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Избранная угодница и Христа ради уродивая, святая блаженная мать Ксения, избравшая подвиг терпения и злострадания, хвалебное пение приносим Ти, чтущие святую память Твою. Ты же заступи нас от враг видимых и невидимых до заветы. Радуйся, Ксения, блаженная молитвенница о душах наших. Равна ангельского жития взыскала Иси, блаженная мать, и по успении мужа Твоего отвергла Иси мира сего красоту, и вся я же в нем, похоть отчест, похоть плоти, и гордость житейскую, юродством разум Христов стяжала Иси, того ради услышав от нас похвалы Тебе возносимые. Радуйся житием Твоим, Матерь Христа, ради родивому равная, радуйся имени Своего, отрекшейся себе же умершей, именовавшая. Радуйся в родстве мужа Твоего, Андрея принявшая. Радуйся именем мужеским, назвавшись немощь женской, отрешившаяся. Радуйся все имени Твое добрым людям и нищим раздавшая. Радуйся нищету добровольную, Христа ради приявшая. Радуйся века сего своим мудрее и родством Твоим отвергайтесь от нас научившая. Радуйся, благая утешительница всех молитвы к Тебе прибегающие. Радуйся, Ксения блаженная, молитвенница о душах наших. Видя странное Твое житие, яко Ты презрела Иси дом свой, и всякое мирское богатство, родные по плоти безумной Тя полагаху, люди же града Петрова, видя смирение Твое, нестяжание и вольную нищету, воспели Богу Аллилуйя. Аллилуйя. Разум от Бога Тебе данный, Ты, Ксения блаженная,
в мнимом безумии скрыла иси, в суете града великого, аки пустынница жила иси, молитвы Богу свои вознося непрестанно. Мы же, девящиеся таковому житию Твоему, взываем Тебе хвалебно. Радуйся, крестяшки, родство от Бога Тебе даны на рамы своя принявшая. Радуйся, мнимым безумием сияние благодати скрывавшая. Радуйся, дар прозорливости смирением крайним и подвигом молитвы стяжавшая. Радуйся, дар сей на пользу и спасение страждущих являвшая. Радуйся, страдания людские прозорливо в дарении обозрились решая. Радуйся, жене доброе рождение сына прорешая. Радуйся, яко жене твою Бога чада и спросишая. Радуйся, все Богу в молитве прибегать и научившая. Радуйся, ксине блаженная, молитвенница о душах наших. Силою свыше от Бога тебе дарованной, зной и лютую стужу мужественной претерпевала иси, распиная плоть свою со страстьми и похотьми, тем же Духом Святым просвещаемая, взывала непрестанно Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Имея облаженное небо покровом себе, землю же ложем своим, отвергла и теплоту угодья Царствия Божия ради, мы же зряще таковое Твое житие с умилением зовемки. Радуйся, жилище свое земное людям обравшая, радуйся, небесного крова взыскавшая и получившая, радуйся, ничтоже земное имущее всех духовно богатящая, радуйся, житием своим терпению нас научающая, радуйся, любовь Божия людям показующая, радуйся плодами благочестия украшенная, радуйся терпение, незломие, миру явившая, радуйся, теплая предстательница наша пред престолом Всевышнего, радуйся, ксения блаженная, молитвенница о душах наших. Бурю житейскую в ограде Петрове метущуюся, кротостью и незлобием преодолела иси, блаженная мати, без страсти же к тленному миру стяжала иси, тем же и поеши Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Слыша о Тебе, яко Ты, злостражда Христа ради, скорбных утешаешь и немощных укрепляешь, и заблудших на путь правый наставляешь, и люди, страждущие к помощи Твоей прибегаху, воспевающие Тебе. Радуйся, путь Христов всем сердцем возлюбившая, радуйся, крест Христов радостно понесшая, радуйся, всякое поношение от мира плоти и дьявола претерпевшая, радуйся, дар Божий преисполненная, радуйся, любовь ближних явившая, радуйся, страждущим людям утешение подававшая, радуйся, слезу плачущих потиравшая, радуйся, благодати Духа Святого чудесно согреваемая, радуйся, ксения блаженная, молитвенница о душах наших. Боготечной звездой явилась и святость Твоя, ксения блаженная, осветившая небосклон града Петрова, уже бо людям, гибнущим в безумии греха, Ты явила путь спасения, всех покаянию призывая, воеже вопите Богу. Аллилуйя! Аллилуйя!
видя подвиги Твоя в молитве, терпении, хлада и зноя, благочестивые люди, пытахуся, умолите страдания Твоя, одежду Тебе и пищу приносящие, Ты же вся сия нищим раздавала иси, желая в тайне подвиг свой сохранить, мы же, дивяся вольней, нищете Твоей, взываем тисице. Радуйся, знай, служи Христа ради добровольной терпевшая, радуйся в молитве непрестанно пребывавшая, радуйся, град Петров, всенышним деньем от бед ограждавшая, радуйся, гнев Божий, много ждет, не год прощавшая, радуйся, во все дни годы, ночами в море молившаяся, радуйся, сладость, рай свою в нищете духовной вкусившая, радуйся, яко в сладости сей вся земная оставившая, радуйся, яко вся в Боге пребывавшая, радуйся, синяя блаженная, молитвенница о душах наших. Проповедует свято жития Твоего, Богу блаженное, все избавленные Тобой от многоразличных болезней, бед и скорбей, богатые, убозие, старцы и юные, тем же и мы, прославляющие Тя, Богу вопием, аллилуйя. Аллилуйя. Воссияла слава подвигов Твоих, блаженная Мати, егда Ты ночью строителям церкви Смоленской камни тайно носила иси, облегчая делателей церковных, сия ведущие, и мы грешни зовем Ти таковая. Радуйся, тайно творите, добродетели нас научающая, радуйся, подвигам благочестия всех призывающая, радуйся, строителям храма Божия помогающая, радуйся, святость церковную возлюбившая, радуйся, труды наши на пути спасения облегчающая, радуйся, к Тебе прибегающих скорая помощница, радуйся, всем скорбящим благая утешительница, радуйся, града Петрова небесная заступница, радуйся, всенья блаженная, молитвенница о душах наших. Хотя избавите от скорби плачущего врача, жену хоронившего, Ты повелела и синекой девице на охту бежати, и там и мужа себе обрести, и утешити, и совершись атаку, яко же Ты рекла иси, они же в радости воспеша Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Новое чудо в молитве своей показала иси, Ты, блаженная Мати, егда рекла иси жене благочестивой, возьми пятак потухнет, сим прорекла я пожаре дома и я, и по молитве Твоей пламень огня угасе, мы же ведяще сия, вопием Ти похвальная. Радуйся, скорби людские угошающая, радуйся, дерзновение пред Богом за страждущих явившая, радуйся, свеча неугасимая, молитва Бога ярко горящая, радуйся, предстательница наша в бедах и напастях, радуйся, страсть медиа живых от гибели спасающая, радуйся, благочестивых дев от брака неверного отвращающая, радуйся, клеветою язвенных от отчаянно избавляющая, радуйся, на суде неправедном скорая защитница, радуйся, всенья блаженная, молитвенница о душах наших.
улицей бездомной прошла еси путь жизни Твоей в стольном граде, Отечество нашего в велицем терпении, скорби и поношении неся, ныне же в горнем Иерусалиме пребывая, в радости поеши Богу. Аллилуйя! Вся была еси Ксения блаженная, скорбящим утешение, немощным покровы защищение, печальным радование, нищим одеяние, болящим исцеление, сего ради и вопием Тебе. Радуйся, горник обители пребывающая, радуйся, нас грешных там омолящаяся, радуйся, благий образ служения Богу явившая, радуйся, униженных и гонимых покровительница, радуйся, православный люд, молитвами Твоими заступающая, радуйся, обидимых и молящихся Тебе защищающая, радуйся, обидящих вразумляющая, радуйся, неверных и глумителей посрамляющая, радуйся, Ксения блаженная, молитвенница о душах наших. Всякие претерпелые си болезни, блаженная Мати, нищету телесную, глад и жажду, еще же и поношение от людей беззаконных, и же мне, хоть о безумной бытии, Ты же, Господу моляся, выну взывала Ему. Аллилуйя! Аллилуйя! Витие многовещанные не могут разуметь, как а Ты безумием своим безумие мира сего обличила иси, и немощью своей посрамила иси крепкие и мудрые, не ведают Бог Тебе Божьей силы и Божьей премудрости, мы же помощь Твою получившие, поемте таковая. Радуйся, Божественного Духа носительница, радуйся, с апостолом Павлом немощи своей хвалившаяся, радуйся, мнимым безумием своим мир обличившая, радуйся, красоту века своего спасения ради отвергшая, радуйся, небесная благость сердцем возлюбившая, радуйся, на путь спасения нас призывающая, радуйся, во грехи пьянство грозная обличительница, радуйся, безвестный врачевым милостивым всем бывшая, радуйся, Ксения блаженная, молитвенница о душах наших. Хотя спасти душу, Ты плоть свою со страстьми и похотьми распяла еси, и невозвратно себя отвергши крест свой на рама своя возложила еси, и Христу всем сердцем последовала еси, поя Ему Аллилуйя! Аллилуйя! Стена еси твердое прибежище необоримое, явилась молящимся Тебе, Мати Ксения, тем же заступай нас от враг видимых и невидимых молитвами Твоими, да зовем Ти. Радуйся, на труд духовный нас воззревающая, радуйся, от сети вражих нас избавляющая, радуйся, фимиам ходильный Богу приносимый, радуйся, мир Божий сердца людей приносящая, радуйся, дух злобы сердца озлобленных угошающая, радуйся, детям благим благословение подающая, радуйся, тайной молитвой их от болезни исцеляющая, радуйся, миру озлобленному мудрость Божию явившая, радуйся, Ксения блаженная, молитвенница о душах наших. Пение хвалит.
хвалебное приносит и Ксения блаженная, спасшаяся Твоими молитвами от бед и скорбей и всяких напастей, и купно с Тобою радостно поют Богу. Аллилуйя! Светозарным светом явилось житие Твое, Святая Мати, во мраке жития сего освящающим люди. Ты, бо падших истины греха избавила иси, и к свету Христову направила иси путь их, тем же и зовем ти. Радуйся, православных людей Божиим светом просвещающая, радуйся, Христова угодница, мире над миром божившая. Радуйся, труды многими великую благодать снижавшая. Радуйся, во тьме греха благодатью Божией сиявшая. Радуйся, отчаявшимся на пути спасения руку помощи подающая. Радуйся, немощных в мире укрепляющая, радуйся, духов злобы посрамляющая, радуйся, житием своим ангелом удивившая, радуйся, Ксения блаженная, молитвенница о душах наших. Благодать обильно источаешь, Ксения блаженная, на чтущих память Твою и прибегающих покрову Твоему, тем же и нам, Тебе молящимся, источи от Бога струи исцеления, да зовем Ему. Аллилуйя! Поющим многое чудеса Твоя, блаженная Мати, восхваляем Тя и всеусердно молим, не остави нас грешных в скорных обстояниях, но умоли Господа сил, да не отпадем от веры нашей православные, в нем же Тобой утверждаем и зовем Ти. Радуйся, сострадать и страждущим нас научающая, радуйся, немощи наша всеусердно врачующая. Радуйся, распинать и плоть со страстьми и похотьми научающая. Радуйся, отчтущих память Твою ходатайце и покровительнице. Радуйся, скорбный путь прошедшая. Радуйся, спасение вечное сему лучившая. Радуйся, по гробу Твоему притекающим отраду подающая. Радуйся, о спасении Отечества нашего присно ходатайствующая. Радуйся, Ксения блаженная, молитвенница о душах наших. О святая блаженная Мать Ксении, в житии Твоем крест тяжкий понесшая, прими от нас грешных моление сие, к Тебе приносимое, огради нас молитвами Твоими, от наветов духов тьмы и всех мыслящих нам злая, умоли всещедрого Бога, подати нам силу и крепость, да кижда от нас возьмет крест свой и вслед Христу грядет, поя Ему с Тобою. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О святая блаженная Мать Ксения, в житии Твоем крест тяжкий понесшая, прими от нас грешных моление сие, к Тебе приносимое, огради нас молитвами Твоими, от наветов духов тьмы и всех мыслящих нам злая, умоли всещедрого Бога, подати нам силу и крепость, да кижда от нас возьмет крест свой, и во след Христу грядет, поя Ему с Тобою. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
святая, блаженная Мать Ксения, в житии Твоем крест тяжкий понесшая, прими от нас грешных молений сие к Тебе приносимое, огради нас молитвами Твоими, от наветов духов тьмы и всех мыслящих нам злая, умоли все щедрого Бога, подати нам силу и крепость, да кижда от нас возьмет крест свой и во след Христу грядет, пая ему с тобою. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Равно ангельского жития взыскала еси блаженная мати, по успении мужа Твоего отвергла еси мира сего красоту, и вся я же в нем похоть очес, похоть плоти, и гордость житейскую, юродством разум Христов стяжала еси, того ради услыша от нас похвалы Тебе возносимые. Радуйся житием Твоим, Андрей Христа, ради родимому равная. Радуйся имени Своего, отрекшейся себе же умершей, именовавшая. Радуйся миру с имя мужа Твоего, Андрея принявшая. Радуйся имени мужеским, назвавшись немощь женской, отрешившаяся. Радуйся все имени Твое добрым людям и нищим раздавшая. Радуйся нищету добровольную, Христа ради приявшая. Радуйся века сего суй мудрей, родством Твоим отвергайтесь от нас научившая. Радуйся, благая утешительница всех молитв к Тебе прибегающих. Радуйся, всенне блаженная, молитвенница о душах наших. Избранная угодница и Христа ради уродивая, святая блаженная Мать Ксения, избравшая подвиг терпения за страдания, хвалебное пение приносит Ти чтущая святую память Твою. Ты же заступи нас от враг видимых и невидимых до завенцы. Радуйся, Ксения блаженная, молитвенница о душах наших. Ко святей блажений Матери нашей Ксении, с умилением сердец помолимся. Святая блаженная Мать Ксения, моли Бога о нас. О святая всеблаженная Мать Ксения, под покровом Всевышнего жившая, ведомая и укрепляемая Богоматерью, голод и жажду, холод и зной, поношение и гонение претерпевшая, дар прозорливости и чудотворение от Бога получила еси, и под сенью всемогущего покоишися, ныне святая Церковь, яко благоуханный цвет, прославляет Тя, предстоящий на месте Твоего погребения пред образом Твоим святым, яко живее тисущей с нами, молимся Ти, прими прошение наше, и принеси их ко престолу милосердного Отца Небесного, яко дерзновение к Нему имущее, и спроси притекающим Тебе вечное спасение на благое дела и начинание наше щедрое благословение от всяких бед и скорбей избавления. Предстань святыми Твоими молитвами пред всемилостивым Спасителем нашим, о нас недостойных и грешных. Помози, святая блаженная Мать Ксения, младенцы светом святаго крещения озарите, и печать удара Духа Святаго запечатлете, отроки отроковицы в вере честности и богобоязненности воспитати, и успехи в учении даровати, болящие недугущие исцели, семейным любовь и согласие не спасли, монашествующих подвигом добрым подвязатися удостой и от поношения гради, пастыри в крепости Духа Святаго утверди, народ и страну нашу в мире и безмятежии сохрани, о лишенных в предсмертный час причащение святых Христовых тайну моли, Ты наша надежда и упование, скорое услышание и избавление, Тебе благодарение воссылаем и с Тобою славим Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Нищету Христову возлюбивши, бессмертные трапезы ныне наслаждающиеся,
безумием небом, безумием мира увлечивши, смирением крестным силу Божию восприяла Иси, сего ради дар чудодейственная помощь истяжавшая, сине блаженная моли Христа Бога, избавитесь нам от всякого зла покаяния. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Дни светло ликуют расцветого Петра, яко множество скорбящих обретает утешение. На Твои молитвы надеющийся, Ксения Всеблаженная, Ты боись и радуйся ему похвалу и утверждение. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистая Своя Матери, Святой Блаженной Матери нашей Ксении Петербургской и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеку любец.